Смотрите, что на улице творится. Сегодня среда, я проспала на работу. Хорошо меня муж подкинул. За полчаса, как солдат, собралась. Забыла вчера включить будильник. Я его отключаю, у меня на 5:45. Проснулись в 35 минут 7. Я через 10 минут выхожу уже, так быстренько. Быстренько все сделала. Он меня докинул вот с девочки, за которой я захожу. И сейчас полдороги мы прогуляемся, чтобы я хоть проснулась. Так-то до работы мог довести, но... Вот как здорово. Ой, ветер шквальный, там красным даже написано от 7 до 14 ветер метров в секунду. Но на улице так себе. -9. Одела джинсы, потому что днем обещают +3. Мы поплывем с 3 часов +3. Ночью плюс. К утру уже минус. Представьте, что будет. Вот это вот все вот превратится в кашу, а потом замерзнет. Жесть. В этом году погода шепчет. Но красиво. Ой, как красиво. Смотрите, какая красота. Это же здорово. Сыпет, прям сыпет снег. Все беленькое, красивенькое. У наших чистый город. Кто обслуживает город? Нету соли, нету земли. Поэтому все чисто. Что-то у них там летом случилось. И им посыпать дороги нечем. Блин, это так здорово. Потому что вот этот вот грязный песок, разнесенный обувью вовсюду, прям бесил. Так чистенько, хорошо. И главное, нигде не скользко. Ну, пока, по крайней мере. Вот, наверное, после... Хотя там снег обещает. Может, налипка это снег налипнет и не скользко будет. Кто ж его знает. Всем хорошего дня. Хорошего настроения. Даже в таких случаях не огорчайтесь. Ищите только плюсы. Сегодня вот такой у меня обед. Время 2 часа дня. 8 своих пельменей. Я понимаю, что там тесто и типа вредно. Но вот так вот, да. Сделано у меня зелень. Укроп уже начал там желтеть. Вот петрушка перемешана со сметанкой. 1 помидорка. Я вот тут уже хлеб кусанула попробовать вот эту штуку на соль. Вот, буду кушать. Приятного аппетита. Это рыбка кефаль в раковине. Вот такая она огромная. Сейчас я ее чистить буду. Ну что, я начистила. Ну, какая у меня рыбиха получилась. Сейчас я вот так вот подложу. Вот этот вот хвостик я сейчас отрежу. Такой достаточно большой, да? Вот так вот порежу, зажарю с 2 сторон. И кость такая тут мировая. И мяско, смотрите, какое, чем-то на горбушу похоже. Кто-то мне сказал, что она невкусная. Не помню кто. Ну, на вкус и цвет товарища... Она нет, она знаете, на что похожа? На скумбрию. Но пахнет нет. Пахнет как почему-то щука. Сейчас разрежу вот на такие вот запчасти. Все пожарю. Потом вот эти запчасти залью еще яйцом и сметаной. Чтобы они потушились. Вторая рыбина у меня целиком засунута в морозилку. Так. Или вот так сделать. Вот так, наверное, сделать. Где-то попадаешь, где-то нет. Этот сейчас на пополашке. Блин, какой у нее хребет-то. А завтра еще форель получу. Буду сейчас муки обваливать. Так, сейчас я постараюсь вот так вот сделать. Видно? Да. Насыпала муки. У меня уже масло разогрелось. Я его отставила, потому что сильно разогрелось. Муки и соли. И в муку сейчас вот так вот всю рыбу перекладываем. С тарелки. Я рыбу еще тоже посолила и муку немножко посолила.
Я надеюсь, что вам видно. Закручиваю. И аккуратно, чтобы косточки пакет не порвали, вот так переваливаем. Это, конечно, нерационально, потому что муки остается, но, по крайней мере, рыба тщательно везде получается, что обваливается. А теперь так, делаем вот так. Вытаскиваем. Смотрите, как хорошо обвалим везде. Просто везде лишнее вот так стряхиваю. И укладываю желательно, как получится. Где кожурой, где мясом. Вот хвостик шикарный. Я хочу, чтобы он прям зашкваристый был. Хочу. А эти кусочки, хвост вытащу, когда эти кусочки сметаной залью. А тут можно потом будет их и перевернуть, и так, и всяко разно. Вот тефалевские сковородки плохо тем, что когда ты их перегреваешь, у них дно выпячивается наружу. Получается, что там масла нету. Вот так вот все. Теперь это на такой средненький огонечек ставлю. У меня это жарится. Но это тут вот чуть-чуть муки осталось, я выкидываю. Жарим. Я теперь хитрая. Я теперь говорю, что начинаю снимать, они сразу уходят. По крайней мере, сын. Так, ладно, хотела показать. Вот у меня рыбка пожарилась. Сделала вот такую болтушку. Здесь у меня одно яйцо, сметана и чуть-чуть майонеза, перчик и соль. Сейчас я этим всем вот вытащу хвост. Хвостик вытащу, потому что я его хочу так поесть. А остальную рыбу залью вот этой смесью на самый маленький огонь и под крышку. Сейчас у меня рыбка дожарится, вот этот хвостик. А, уже можно вытаскивать. Мне нравится такое шкварчащее. Ну, я все вот это сейчас раскрытию. Вот так вот. И зальем сразу маленький огонь. Так, чтобы вот сюда попало. Так как тут яйцо, она будет как шапочкой. Ну, типа что-то гарнира, что-то получится. Соуса. Что-то такое между. Закрываю крышку, медленный огонь сделаю. Все, и оно теперь у меня там стоит. Да-да, я кушаю. Вот так выглядит внутри рыба. И знаете, на что она и по вкусу похожа, и вообще на скумбрию. Очень сильно. Скумбрию я не ем. Потому что мне почему-то после нее тяжеловато. Видимо, там она очень жирная. В нее очень много омеги-3. Поэтому и привкус такой странный. Ну, вот как у скумбрии. Я не люблю. Поэтому я решила, что вторая рыбка у нас пойдет на копчение весной. До весны полежит там, в морозилке. Я потом куплю еще какой-нибудь рыбы, и мы закоптим. Копченая, я думаю, что она будет намного кефаль вкуснее. Вот. А себе я приготовила маленькую тарелочку. Вот тарелка на самом деле. Сейчас покажу. Ой, не то сделала. Вот. Видите, с мою руку. Вообще буквально чуть-чуть тут макарошек, яйцо и одна котлетка, своя котлетка. Всем, кто кушает, приятного аппетита. Вот эта кошка не ест со стола вообще ничего, вообще никакие продукты. Но у нее есть слабость. Речная рыба, типа щуки. Она просто орет, бегает вокруг. И вот как, да, еще ей. И вот получается, вот эта рыба ей очень понравилась. Чтобы она ела со стола, да не в жизнь. Серьезно. Что, Тася, все, что ли? 2 кусочка и все? Нет. Ну давай. Ой, какие у тебя глазки красивые. Ты ей, наверное, большой кусок дал. Дай поменьше. Все, наелась. Ага. Че, говорит, ты меня тут угощаешь? Смотри, какие глаза красивые, да? Угу. Прям
Тасим, да, вот видите, у нее глаза в кучу. Это у них по породе косоглазие такое. А когда она на что-нибудь вперед смотрит, они еще больше косят. Что он ест? Ой. Что? Пахнет рыбкой. Ходит вокруг тарелки. Ну, ребенок омлет захомячил, заливку, которую я заливала, ну и мяско поел. У меня реально кошки по столам не ходят. Ни одна, ни вторая. Вот кусочек вот вам казался большой. Смотрите, какой маленький лежит прям. Малепюсенько. Тась. А, Тась.